О, тяжкие времена настали, Белоголовый. Человек пошел на человека. Земля напиталась кровью. Зло сильно, как никогда прежде. Напившись гнева и страданий, темная сила восстала у штейгеров. Уничтожь бестию, и мы будем тебе благодарны. Все расскажем о твоей барышне. Темная сила? Вам нужен рыцарь или охотники за колдуньями? Староста деревни Штейгеры тебе все расскажет. Не забудь только взять с него плату, как выполнишь задание. Теперь наша служанка даст тебе стилет. Стилет? Зачем? Покажешь стилет, и староста поймет, что ты от нас. Он во всем поможет. Со старостой этим я поговорю, но ничего не обещаю. Шевелись, женщина, отдай стилет. А ты возвращайся, когда выполнишь задание. Да, госпожа. Стилет. Принести стилет. Вот тебе стилет. Хозяйки велели тебе дать. Даю этот стилет. Плату от старосты положишь на валун. Лысый валун. Валун лысый. Знает валун. Валун слышит. Но! Давай, плотва! Мое почтение. Приятная деревня. Ну дык, Просто жемчужина болот. раз вы так говорите, И как тут живется? ну так от зимы до зимы. Узнаешь стилет? Да, сударь. Не знал, что вы им принадлежите. Ты знаешь, кто меня прислал. Хорошо, так будет проще. Вы уж простите меня. Я не знал, что вы от хозяек леса. И часто вы пользуетесь их помощью? От самого пострижения каждой в их власти. Они о нас и заботятся. Суровые хозяйки, но справедливые. Много требуют. Только ведь ничего легко не дается. Кто разогнал моровое поветрие? Кто дал зерно для посева? В других деревнях людишки сапожки жуют. А у нас вот как-то идет потихоньку. Ты встречал хозяек леса? Никогда. Они только избранным показываются. Может, когда и меня позовут. Ты слышал о сероволосой девушке, которая попала к хозяйкам леса? Ничего такого не знаю. Поклонитесь хозяйкам, да и спросите их. Они слышат все, что в Велине творится. У них есть соглядатый? Сам лес для них слушает. Слово единое, ежели в недобрый час сказано, может их разгневать. Но и просьбы, и молитвы они тоже слушают. Я должен помочь тебе. Рассказывай, что стряслось, коротко и по делу. Война пробудила старую силу, злую силу. Кормится она пролитой кровью. Кошмары снятся в ночи наяву. Люди спящими выходят из дому и не возвращаются.
Под деревом на шепчущем холме лежат непогребенные. Отцы, сыновья, дочери, матери. Люди их тронуть боятся. Вот туда и отправляйтесь. Надобно прогнать темную силу. Когда-то я хранила их. Теперь они меня хранят. Я оберегала это место. Защищала от ведьм. Ведьмы меня убили. А мой дух заключили в дереве. Помоги, помоги, освободи. Я хочу снова быть свободной. Я не могу принять решение сейчас. Вернись, освободи меня, прошу. Когда все это началось? Да уж почитай 3 года как. Помню, день был теплый. Я пошел проверить селки. Вынимаю зайца из ловушки. А тут разом темно сделалось. Хотя середина дня была. Я сперва подумал, буря будет. Такой писк раздался, что у меня уши заложило. Вдруг заяц у меня прямо в руках сгнил, а листья пожухли. Хотя лето только начиналось. С тех пор плохо у нас стало. У людей зубы почернели, как в огне веточки. Бабы сварливые стали. Вцепляются друг другу в зенки, не пойми с чего. Ну и дети. Калеки родятся. Хромые. Страх и ужас. Мы давно уже просим хозяек леса о помощи. Хозяйки леса не знают, что это за сила? Они все знают. Старая Текла говорила, мол, это кара ихняя, потому как люди их не уважают. Иные же их ведьмами зовут. Только какие же они ведьмы, раз вас прислали? Я пройдусь по шепчущему холму. Токма осторожнее, сударь. Не думайте, что легко будет.
Я вернулся. Я ждала. Ты вернулся. Ты принял решение. Помоги, помоги, помоги. Я хочу снова быть свободной. В местности, называемой Арт-Цербин, сиротам грозит смерть. Освободи меня. Прошу. Я могу им помочь. Хорошо, я помогу тебе. После стольких лет неволи я снова буду свободна. Освободи меня от оков. Кровь — мое спасение. Проведи обряд с чернотой вороньих перьев, с белизной моих костей и с резвым скакуном. Дикий, резвый скакун, что пасся на лугах, темный, как бездонный колодец, черный, как глухая ночь. Вот кто нужен мне. Собери все, приди и принеси. Воронье перья у меня уже есть. Отыщи мои останки и приведи коня. Резвого жеребца, черный вихрь, обернувшийся конем. Я соберу все, что нужно, чтобы тебя освободить, и вернусь. Собери и принеси к провалу в холме, туда, где сердце дерева. Пробей мое сердце, пусть льется кровь. Я буду съедена, чтоб снова возродиться. Ступай и вернись через вход, который я открыла. Мои кости почили в одинокой могиле. Ступай на запад, это недалеко. О! Сдохни! Странные кости. На человеческие не похожи. Зачем нужен черный конь? Я стану с ним одним целым, как тогда, когда я жила. Мы будем как вихрь, ничто нас не удержит. Диких коней ты найдешь на заливных лугах. Я готов. Мы можем начинать. Дай мне полететь на крыльях ворона. Пусть мои кости упокоятся среди перьев. Все это сложи под сердцем. Потом пробей его. И подведи коня. Возлагаю перья ворона. Когда-то я была свободна. И снова буду свободна. Возлагаю твои кости. Когда-то я была плотью. И снова буду плотью.
На всякий случай, пока не ходите на холм. Но работу я выполнил. Не может быть! Что там такое поселилось? В дерево на холме вселился злой дух. Он и убивал людей. Как же ж вы его прогнали? Что я сделал на холме, это мое дело. И то правда. Что я в этом понимаю? Ведьмы, или как ты их называешь, хозяйки леса, велели напомнить тебе о плате. Говорят, ты знаешь, о чем речь. Знаю. Давайте костелет. Сейчас вернусь. Вот и плата. Передайте ее хозяйкам. Зачем ты это сделал? Потому как таков уговор. Вы здесь чужой, не знаете, как тут живется. А это справедливая плата за заботу. Значит, все эти уши в лесу... Не думайте об этом, сударь. Вы отсюда уедете, а нам тут жить. Так же, как нашим детям и внукам. Велен никакие боги не хранят. Ни один владыка. Эта земля ничейная. Кто хочет выжить, сам себе господина ищет. Прячь оружие, юноша! Он еще краше. Вы вживую тоже. Другие. Не как на гобелене. Ну, принеси. Принеси, а не разглядывай. Госпожа Анна крикнула и скорчилась. Тамара взяла ее за руку, и я увидел, на ладонях у нее пылали знаки. Какие знаки? Ну, такие, будто ей кто железом выжег. На ладонях изнутри. Выжег? Как клеймят скот? Ну да, только эти знаки были не почерневшие, а раскаленные, точно живым огнем светили. Никогда больше не пытайся противиться нам! Мы прощаем тебя, ибо прежде ты хорошо себя показала. Дети твои толстенькие, как поросятки, и сладкие, как карамельки. А теперь мы должны поговорить с Белоголовым. Я узнаю этот знак. Это Анна, жена барона из Вронец. Она не принадлежит никому из людей! Внутри нее зрел плод. Плод от семени того, кого она ненавидела. Мы помогли ей, она согласилась служить. Она носит наш знак! Она наша! Но ведь тебя интересует другая женщина. Говори, Белоголовый. На гобелене вы выглядели иначе, чем сейчас. Мы нарядились специально для тебя. Если бы ты знал, сколько времени мы провели перед зеркалом. Ты жаждешь нас? Я впечатлен. Полиморфия — редкое умение. О, я могу высосать тебя досуха.
Я могу сплестись с тобой в одно целое. Я могу стать твоей последней и самой лучшей. Я не затем пришел. Вы затянули меня на шепчущий холм. Ничего не дается даром, храбрый юноша. Ты уничтожил силы зла. Ты вернул покой нашим подданным. Я освободил духа, который жил в дереве. Вы слышали? Измена! Это она забрала детей! Она! Мы заключили договор. Я должен был помочь жителям деревни. Я выполнил задание, им уже ничто не угрожает. Значит, ты провести нас решил. Чей дух был заключен в дереве? Дух той, что когда-то обманула смерть. Ты освободил древнюю силу. Она снова восстанет. В другом месте, за пределами наших чар. Вновь польется кровь. Вот к чему приводит человеческая глупость. Я выполнил свою часть уговора. Очередь за вами. Мы никогда не нарушаем слова. Девушка. Мышиные волосы. Так их называют. Худая, истощенная, напуганная. Бедняжка еле держалась на ногах. Мы заботились о ней как могли. Как о собственной дочери. Оказалось, она слишком своевольная. Строптивая, упрямая и самолюбивая. Девушка, которую я ищу, ни разу никого не обидела без причины. И давно ее не видел. Она переменилась к худшему. Почему она на вас напала? Она не та девочка, которую ты знал. Ее переполняет гнев. Я не верю вам. Говорят, что вы всегда держите слово. Так расскажите мне все так, как было. Расскажем, храбрый юноша. Мы знали, что придет кто-то особенный. Мы прочли это по звериным внутренностям. Мы видели ее образ, как рябь на Она луже. пришла со стороны болот. Мы не сразу поняли, что ворожба указывала именно на нее. Дитя старшей крови, посеянное зерно, что взорвется огнем. Она пришла прямо к нам в руки. Старшая кровь. Кровь смутьянки. Она спит? Как ягненок. Нечего конетелиться. Стол накрыт, в котле клокочет. Нам нельзя! Она предназначена ему! Получит ее Имлерих, но не всю. Верно. Мы хоть попробуем. Стопы отрежем. На бульон пойдут. Лучше некуда. У меня слюнки текут. Будь по-твоему, иди. О, девчонка, ты еще пожалеешь. Вернись! Вернись! Он пришел за тобой!
хотели разделать ее как зверя и сожрать. Вкус ее крови напомнил нам нашу молодость. Старшая кровь. Удивительная девушка. Но ты и сам знаешь. Жаль, что она убежала. Она сбежала от вас, и я ее найду. Мы вернемся вместе и убьем вас. Ты вернешься. Вернешься. Судьбы наши сплетены. И тогда кто-то умрет. Не одна из нас. Теперь ты будешь гоняться за тенью и блуждать во мгле. И всюду будешь находить только ее отражение. А если настигнешь ее? Если девушка умрет? Скоро свидимся. Чудовище убито, мгла развеялась. Вот ведь в деревне обрадуются. Ну, вы заслужили награду. Прошу и счастливого вам пути. Ты дал меньше, чем мы договаривались. Потому как, мастер-ведьмак, я ведь из-за этой бестии торф копать не мог. А семью-то кормить надо. У меня едва-едва пригоршня крон осталось, а мне бы инструменты еще прикупить. Помилосердствуйте, я заплачу, в 2 раза больше заплачу. Только через неделю, как на ноги встану. Давай за работу. У тебя неделя. Ведьмак, приветствую. Где мои деньги? Вот, возьми. В 2 раза больше, как и договаривались. Уж кто как, а я слово держу. Со 2-го раза. Ну да забудем об этом. Спасибо, и пусть тебе повезет. Но! Вперед, плотва! Держись от меня подальше. Иди откуда пришел. Стоять! Прохода нет. Что, в городе чума? Чума? Нет. Сказали, никого в город не пускать и не выпускать. Ну, если только грамоты нет. Кто приказал закрыть городские ворота? Говорят, сам король. Он не хочет, чтобы беднота и беженцы такой город засрали. И потом, когда народ туда-сюда шныряет, обязательно какой-нибудь шпик пролезет. А так, поди пролезь. Словом, без грамоты ходу нет. И об этом? Дай-ка взгляну. Печаточки не достает. Такой, красной. Да быть не может. Может, в гражданской обороне опять забыли. Они там сейчас жутко занятые все. Ну ладно, проходи. Слава королю Родовиду! Тоже хочешь подзаработать? Чем быстрее наши ребята черных побьют, тем быстрее домой. Грозный у тебя цеховой знак. Эх, и жить не хочется. Я ищу Тамару, дочь кровавого барона из Велена. Твой брат сказал, она здесь. Так вас Милздарь Войцех прислал? Иначе как бы я тебя отыскал? Погодите, Милздарь, я ее сейчас приведу.
Ты меня спрашивал? Кто ты? Тебя отец прислал? Я хотел убедиться, что ты жива и с тобой все в порядке. Меня зовут Геральт из Ривии. У меня все замечательно, Геральт из Ривии. Так как никогда прежде не бывало в моей несчастной жизни. Теперь, когда ты это узнал, прощай. Подожди. Нам не о чем разговаривать. Твой отец дурной человек. Я не удивлен, что ты зла и расстроена. Так зачем ты ему помогаешь? Зачем взялся за эту работу? Потому что у него есть сведения о том, кто мне очень близок. Он обещал мне все рассказать, если я найду тебя и твою мать. Понимаю. Этакий шантаж. Вполне в его стиле. В любом случае, ты нашел меня. Можешь ему передать, что я жива и что я никогда не вернусь. Прежде чем я согласился тебя искать, барон рассказал мне вашу историю так, как ее видит он. А что расскажешь ты? Моя история скучна, как жизнь на болотах. Мое первое детское воспоминание. Пьяный отец лежит под лестницей, облепленный грязью, и сжимает в руках бутылку. Примерно так же прошла еще дюжина лет. Отец пил беспробудно. Пропадал месяцами. Потом возвращался и закатывал такие скандалы, что только мебель летала. Как же я радовалась каждый раз, когда он собирался на войну. Помню, как он орал на маму. Бил ее аж до хруста. Она плакала. Я тогда пряталась под кровать и ждала тишины. Вот и вся история. Помножь это на 19 лет, выйдет моя жизнь. В конце концов, чаша терпения переполнилась, и мы убежали. Я бы не хотел об этом говорить, но я знаю, что твоя мать потеряла ребенка. Из-за него. Он толкнул ее, а она упала. Тогда все и началось. Мы были одни. Помощи ждать неоткуда, всюду кровь. Это была самая страшная ночь в моей жизни. Тяжело вам обеим пришлось. Мама была в шоке. Несла вздор, мол, все хорошо, что она не хотела этого ребенка. У нее, наверное, жар был, а кровь из нее лилась ручьем. Она не хотела ребенка? Она говорила, что скорее вспорит себе живот, чем родит ребенка от его семени. Войцех говорил, что твою мать унес в лес монстр. Так и было. Он был огромный. В 2 раза больше медведя, но гораздо ловчее и сильнее. Он утащил маму быстрее, чем мы успели опомниться. Теперь я не знаю, жива ли она. Анна сейчас на кривоуховых топях. Правду сказать, она выглядит вполне счастливой. Хотя, наверное, она не совсем в себе. Что? Она жива? Я поеду туда и отобью ее. Я бы не советовал заходить на болото. Я уже решила, и ты меня не отговоришь. Что ты собираешься делать? Разыщу маму. Ты знаешь, что это может быть непросто. Я не настолько отчаянная, чтобы думать, что справлюсь сама. Но у меня есть новые друзья. Могущественные друзья, и они мне помогут. Что за новые друзья? Если это, конечно, не тайна. Никакая это не тайна. Через церковь Вечного Огня я вышла на охотников за чародейками. Это справедливые и отважные люди, и они мне помогут. А что будет с твоим отцом? Он меня не интересует. Я не вернусь к нему. Эта часть моей жизни осталась позади. Я не думал, что барон дойдет до того, чтобы нанять убийцу чудовищ. Хотя, кажется, вы прекрасные следопыты. Рад, что ты знаешь, кто я. А сам ты не представился. Граден, охотник за чародейками, на службе его королевского величества Родовида Реданского. Ты, должно быть, слышал о нас. Мне все уши прожужжали. Если кровавый барон прислал тебя за дочерью, лучше сразу смирись. В этот раз ты задание не выполнишь. Благодарю за заботу, но о моих заданиях беспокоиться не надо. Что до Тамары, она сама решит, что делать. Это благородно с твоей стороны. Отказаться от платы ради блага человека. Охотники и Церковь Вечного Огня благодарны тебе. А все-таки интересно, что барон нанял для поисков дочери именно ведьмака. Отчаявшийся отец способен на многое, чтобы найти свою дочь. И это говорит ведьмак. А говорят, мутации лишают вас человечности и отнимают чувства. Многие лишены человечности и без мутаций. Куда вы едете? Тамара должна отдохнуть. Ей через многое пришлось пройти. Когда тепло Вечного Огня восстановит ее силы, мы приступим к поискам ее матери. Пока ты не уехала, твой отец просил передать вот это. Клара? Отец велел привезти мне куклу? Смешно. Он думал меня этим купить. Передай ему, что растоптанного детства красивым жестом не вернешь. Прощай, ведьмак. Несмотря ни на что, спасибо, что дал мне выбор.
и не вынуждал вернуться к этому тирану. А я надеюсь, что ты понимаешь, во что ввязываешься. Всего доброго. Удачи. Призрак может получить над тобой власть. Я изгоню его, но мне надо знать, где он похоронен. Скорее всего, его тело не рассыпалось в прах. И это связывает его с миром живых. Ямрос лежит в болоте. Покинь мир живых и никогда не возвращайся. Белый волк, мудрый волк. Чего ему нужно? Я нашел тело твоего отца и сжег. Это ты хорошо сделал. Он вернулся бы. Что случилось с твоим отцом? Ты действительно его убил? Это был злой человек. Когда-то ворожей его боялся, а потом возмужал. То, что отец сделал матери, ворожей не мог на это смотреть. Разбил ему башку секирой и утопил в болоте. Но люди знали. Думаю, дух больше не вернется. Спасибо тебе, ведьмак. Прими это в награду за помощь. А если тебе травки, когда понадобится, или лекарства, ворожей все даст. Кто пойдет прыгать по лужам? А ты знаешь, что такое коррекционные звездюли? Ну, с чем пришел? Я передал Тамаре твой подарок. И что она? Выбросила куклу. Не этого ты, наверное, хотел. Выбросила? Боги. Я надеялся, она все-таки... А что, Анна? О ней мы еще поговорим, но сперва я должен тебя кое о чем спросить. Ты что-нибудь слышал о веленских ведьмах? Не обращаю я внимания на мужицкие байки. Деревенщине всюду мерещатся чары, ведьмы, дьяволы и хер его знает что еще. Есть весть о твоей жене. Так что ж ты, сука, сразу не сказал? Где она? Почему ты ее не вернул? Она на Кривоуховых топях. Нашла себе там стол, приют и занятия. Кажется, ей там хорошо. Ты должен был вернуть ее, а не проверять, как она там устроилась. Ты хотел ее найти? Я ее нашел. О большем мы не договаривались. Думаешь, я законченный выродок, а? И сам во всем виноват? То, что я думаю, не имеет значения. И все-таки в твоем взгляде я вижу презрение. Не знаю, как с этим в мире ведьмаков, только вот в людском мире нету черного и белого. Ты, наверное, скажешь, что не ты один виноват. Ну давай, рассказывай. С Анеттой у нас была любовь с первого взгляда. В битве под Анхаром мне копьем плечо раздробили. Она меня перевязывала. Когда я оклемался, попросил ее руки. А она взяла и расплакалась от счастья. Скоро Тамара родилась, а меня Фольтест отправил в Цидарис на помощь королю Этейну воевать с каким-то разбойничьим атаманом. Потом еще заварушка, потом еще одна. Дома я редко бывал. Война наша пьяняла, как водка. Мы с ней так друг к дружке привязались, что даже дома я не мог с ней расстаться.
Ну хорошо, что было дальше? Я воевал на разных фронтах, получал жалования, а Нетта одна сидела целыми месяцами. А позже я узнал, что она была не так уж и одинока. Ее почти 3 года утешал какой-то Эван, друг детства. Пес бы на нем ездил. Понимаешь, сука, если бы она 1 раз загуляла, я бы рукой махнул. Но она мне годами рога наставляла. В гробу она видала и меня, и мою любовь. Как ты узнал? Вернулся домой однажды и не нашел ни Анны, ни ее вещей, только письмо. Написала, мол, меня не любит, уходит к этому ушлепку и забирает с собой Тамару. Я думал, прям там кончусь. Я поехал к нему, хотел только девочек домой забрать. А как его увидел, что-то вселилось в меня. Завалил паскуду, а требуху его бросил псам. В конце концов, тебя же не просто так Кровавым зовут. А? Прозвище обязывает. Нет, с Кровавым это совсем другая история. Надо думать, Анна была не в восторге. Это, сука, мягко сказано. Устроила истерику, бросалась на меня, легалась, царапалась. Наконец за нож схватилась. Я, если б не уклонился, так бы и зарезала меня. Вот тогда я впервые ее и ударил. Не знал, как успокоить. Ну и вот с того дня все переменилось. Анна несколько раз пыталась убить себя и меня. Доводила до того, чтобы я ее ударил, кричала, мол, я убил в ее жизни любовь, лучше бы ее саму убил. Я 1000 раз прощения просил, я цветы носил, подарки. И хоть бы что. Через 2 года злость ее перешла в равнодушие, но вот временами то у нее приступы безумия случались, то я с пьяных глаз что-нибудь устраивал. Не знаю, как мы выдержали столько лет. Так что, как видишь, не все было так, как могло показаться с самого начала. Ты прав. Вина лежит на вас обоих. Рад, что ты это понимаешь. Ну ладно. Если не хочешь привезти Анну домой, расскажи хотя бы, как она там очутилась на этих болотах. Твоя жена служит ведьмам. Ты, сука, о чем? Каким таким ведьмам? Тем, которые живут на кривоуховых топях. Мужики о них болтали, но я-то думал, это байки. Как она там вообще оказалась? Они бежали ночью. У леса на них напало чудовище, которое служит ведьмам, и похитило Анну. Чудовище? Вот ты, сука. А Тамара? С ней ничего не случилось? С ней все в порядке. Ну, слава богам, хотя бы так. А что с Анеттой? Что было дальше? Тварь унесла ее вглубь топий, но вреда не причинила. Больше того, кажется, сейчас Анна по-своему счастлива. Счастлива? Хватит мне мозги ебать! Что она там вообще делает на этих болотах? Она заключила договор с ведьмами и, вероятно, у нее помутился разум. Какой нахер договор? Она хотела избавиться от ребенка и пошла к ведьмам. Они обещали помочь. Взамен она должна провести у них год на службе. Ведьмы сдержали слово, как понимали, по-своему. То есть? Анна, наверное, думала, что ребенок в ней как-нибудь сам исчезнет, но ведьмы просто довели ее до выкидыша. Думаю, тогда она и начала сходить с ума. Кроме того, ее связали магическими путами, которые причиняют ей боль, если она пытается нарушить договор. Договор с ведьмами? Звучит как скверная шутка. Надо ее оттуда вытащить. Не советую тебе заходить на болото даже с солдатами.
Место само по себе нехорошее, а ведьмы куда опаснее, чем кажутся. Ну не ждать же, пока они ее отдадут. Будь у них твоя дочь, ты бы тоже надеялся на их милосердие. Нет, я бы не надеялся. Но я ведьмак. А я муж и отец, который просрал свою жизнь и своих близких. Соберу людей, пойдем туда и вытащим Анну. Я свое слово сдержал. Теперь ты держи свое. Кто слово дал? А на чем бишь я... На вас напал Василиск. А, да, да. Ну и здоровая же была скотина. Он, когда перед нами приземлился, я решил все. В этот раз нам уже не вывернуться. Берегись! Если я не выживу, бери из замка все, что захочешь. Выживешь! Ну тогда покажем эти сволочи. Чтоб тебя! Я этого так не оставлю! Ну давай, сука! Подходи! Ты все собрала? Да, спасибо. То, что ты для меня сделала, никогда тебе этого не забуду. Ты тоже мне помог. Дал мне приют. Велел обо мне позаботиться. Мы квиты. Тебе не обязательно уезжать. Здесь ты всегда найдешь теплый угол и хорошую компанию. Я должна. За мной гонятся упыри. Дикая охота. Когда я использовала силу, они взяли мой след. За тобой гонится дикая охота? Пока я здесь, вам грозит опасность. Вели людям запереть двери и окна, и пусть ночью никто из дому не выходит. А ты? Ты-то что будешь делать? Я еду в Новиград, а там увидим. Она села на коня и уехала. Пусто тут стало без нее. Переправа через Понтер окружена риданскими войсками. И несмотря на это, ты послал Цири в Новиград. Она искала чародейку. А чародеи все в Новиграде. Кроме того, я не оставил бы ее на поживу риданцам. Я дал ей охранную грамоту. Что еще за грамота? Да покажешь ее любому херу на переправе, и тебя пропустят. Ты мне ее отдашь? А зачем усложнять тебе жизнь? Ты ребенка ищешь, так что бумага пригодится. Откуда у тебя вообще эти охранные грамоты? Я ведь не всегда командовал этой бандой придурков. Когда-то я служил в Темерском войске. Но переправу охраняют риданцы. Если есть заслуженная репутация и хорошие связи,
то цвета и знамена отходят на второй план. Значит, есть шанс, что Цири все еще в Новиграде. Спасибо, что ты ей помог. Да не за что. Раз ты все уже знаешь, то, наверное, торопишься, но... Ну, может быть, если ты... Говори уже. Я хочу поехать за Анной. Отбить ее. Не верю я, что она там сидит по своей воле. Плохо ты меня слушал. Поход на болото — это самоубийство. Вот поэтому мне нужна твоя помощь. О Цири я тебе больше ничего рассказать не смогу. Но будь уверен, я буду очень щедр, если ты поедешь со мной. А что, если я не соглашусь? Да ничего. Наверное, потеряю больше людей на болотах. От похода-то я все равно не откажусь. Я подумаю. Да хули там думать, лучше просто помоги. Немного наличных всегда пригодится. Ну, ясное дело. Я, значит, соберу людей и отправлюсь к Штейгерам. Будет здорово, если ты к нам там присоединишься. Ясно. Что за... Вот ты где! Опять сбежал! Извиняюсь, мы уже ушли. Что это было? А это ты мне скажи. Чудище это или человек? Мои люди называют его Ума и считают монстром. А мне кажется, это человек. Только страшный, как говно Ордаля. Ума? Странное имя. Ну да, странное, но он мне другого не назвал. Значит, он умеет говорить? Не. Я спросил, мол, как звать? А он ничего. Только тычет себе в нос палец ноги. Ну, тут я хватаю его за руку и спрашиваю: а тебя как зовут? А он смотрит на меня, как на глупого, и гудит такой: Ума. Вот. Вот так прицепилась. На монстра он не похож. Хотя медальон при нем дрожит. Странно, откуда он тут взялся? С ним смешная вышла история, да. Я его в карты выиграл. Неужели больше не на что было играть? Ой, да что ж ты ко мне, сука, прицепился-то? Ну, вышло так, а не иначе. Ну, поставили его на кон, и все тут. Все претензии не ко мне, а к его прежнему хозяину. И что смешного в этой истории? Поехал я как-то в Новиград. Развеяться, вкусить, так сказать, радости большого города. Остановился в трактире, а там как раз играли. И я присоединился. Карта мне шла прям вот как по маслу. Ободрал я сукиных детей дочисто. А один торговец особенно взъярился. Он-то просадил все, что привез со Скеллиги. Страшно хотел отыграться, понимаешь? Вот я и согласился. Я спросил, что он может поставить. А он показывает это чучело. Ну, интерес скверный, и хрен с ним. Я дал мужику шанс отыграться, чё? Он шансы не использовал. Так вот уродец и попал во вровице. Вот и песенки конец. Очень смешно. Животики надорвешь. Да чтоб ты понимал бы. Ну теперь ты самый настоящий барон. Даже шут придворный есть. Да, хотя я вот чувствую, что с ним что-то не то. То есть? Он вроде больше зверь, чем человек. А с другой стороны, у него вот, сукиного сына, есть что-то такое умное в глазах. Не знаю, может, кажется. Ты видал такое? Нет, не видал. Но с виду он не опасный. Ну, ладно, ничего. Жрать много не жрет, хлопот покуда не доставляет, так что пускай ребята веселятся. Мне пора. Прощай. Ну, будь здоров. Надеюсь, что ты найдешь дочь. И будешь для нее хорошим отцом.
Иди сюда! Терло все. Эй, давай-ка назад, грязнуля. Пряника кусок. Свеженький, горяченький. Мама,